Джогорку Кенеше выступил президент Сооронбай Джеймбеков. К 90-летию Айтматова в Минске в его честь открыли парк. В Бишкеке стартовала вторая неделя турецких фильмов. Об этом и не только смотрите прямо сейчас. В студии работает Нурсултан Джакуббеков. Здравствуйте. Глава государства Сооронбай Джеймбеков сегодня выступил на заседании Джогорку Кенеша. На заседании присутствовали также члены Кабинета министров. В своем выступлении президент сказал, что за последние годы произошли важные изменения в общественной и политической жизни страны. В Кыргызстане установились мир и политическая ответственность. Президент заявил о работе по установлению правосудия, о росте экспортного потенциала страны и реформировании вооруженных сил, обеспечении чистых и прозрачных выборов. Отметил он то, что в обществе наблюдалось недовольство тем, что госструктуры, призванные бороться с коррупцией, сами поступали несправедливо. Я поднимал и ранее эти вопросы на Совете Безопасности и Совете по реформированию судей. Работа в этом направлении началась, но вопрос остается еще острым. Борьба с коррупцией будет продолжена, невзирая на чины и ранги, отметил Джеймбеков. Подробнее мы расскажем в наших ближайших выпусках. С 1 июля начнется прием документов в профессионально-технический лицей. В стране рабочих специалистов готовят около 100 лицеев, которые ежегодно выпускают свыше 10 тысяч специалистов. Тему продолжит Бермет Курманбекова. Изделие называется от слова техники маркетри. Маркетри обозначает от слова различать, расчерчивать. Выпускник профтехлицея Иван Зайцев сегодня защищает свою дипломную работу. Над ней он работал не один день. Главное для краснодеревщика – уметь хорошо рисовать и умело обрабатывать древесину, считает студент. Я работаю по специальности, зарабатываю деньги, то что это. Вот сейчас защищу, пойду работать. Но я себя нашел то, что чем я могу заниматься, что мне придаст жизнь дальше. Чем я буду в жизни заниматься, людей там заинтересовывать, делать картины, там мебель украшать. Столы, стулья, комоды, кухонная мебель и другие предметы интерьера. Все это дипломные работы выпускников столичного профтехлицея номер 5. Лицей готовит мебельщиков, плотников, маляров и столяров. Выпускники учебного заведения трудоустраиваются еще будучи студентами. И сегодня востребованы такие специальности, как в строительстве, их уже около 9 специальностей рабочего плана. Да? Очень востребованы специальности общественное питание. У них там конкурсы до 5 человек на одно место. Очень востребованы специальности по IT-технологиям. У нас создается IT-кластер в системе начального профессионального образования. Выпускники учебных заведений от 70 до 100% сразу же трудоустраиваются на работу. А в лицее номер 10 будущие повара готовятся к госэкзамену. В специальной лаборатории, то есть на кухне, выпускники готовят разнообразные блюда. У каждого своя тема. Один тянет лапшу для лагмана, другой украшает салаты, третий жарит мясо. Комиссия будет оценивать не только вкус, но и сервировку. Профессия повар очень востребованный, и мы всегда радуемся, если строятся новые кафе, рестораны, мы сразу бежим туда, заключаем договора. У нас около 350 договоров с соцпартнерами, с кафе, ресторанами, пансионатами, кондитерскими цехами. Рабочие кадры на рынке труда пользуются большим спросом. Выпускники ПТУ не только легко трудоустраиваются, но и неплохо зарабатывают. В строительной специальности примерно от 20 до 50 тысяч. Зависит, допустим, сварщик он или отделочник. Да? В общественное питание, допустим, шеф-повар, естественно, он получает от 500 до 1000 долларов, допустим. Да? От опыта зависит, от его размаха коллектива, допустим. И швейники, от его скорости зависит, от тех технологических операций, которые он осваивает, допустим. Швейники, я знаю, наши учащиеся, которые находятся на практике, зарабатывают от 20 тысяч и выше. В стране функционирует около 100 профессионально-технических лицеев. Ежегодно они выпускают свыше 10 тысяч специалистов. Прием документов в учебные заведения начнется с 1 июля. Бермет Курманбекова, Сентур Абакеев, Общественный, Первый канал. И к этому часу у нас пока все.